Приехал ко мне дельфинчик. Везде, где он не был, все смотрели ходовую. Сказали, что все хорошо. Как бы я тоже посмотрел изначально. Человек жаловался на сток слева. И я посмотрел ходовую. И в конце понял, что есть проблема. Нашел ее все-таки, где не искали. А проблема у нас вот такая. Как бы шаровая ходит в рычаге. Сейчас получу. Не могу поднять выше. И реально стучит от души. Сама шаровая не болтается, а разбилась в рычаге. Так что делайте вывод, что проблему надо искать иногда даже глубже, чем она есть. А так в целом смотришь на ходовую, никаких проблем нет.